Добрый день, дорогие подписчики наши. Я решил, давно мы с вами не общались, значит, по мере отправки и упаковки заказов подснимать коротко те вещи, которые наиболее сильно произвели на меня впечатление, ну, по качеству, даже для меня. Вот сегодня хочу быстренько вам показать сучкорез кованый. Это все производство Тайвань. Значит, у него рез до 45 миллиметров, он может отрезать сучок. Вот как он выглядит, с телескопическими ручками. И кусторез садовый, артикул 28004. У него рез до 26 миллиметров. Но, вы знаете, вот эти две вещи, две модели, которые меня реально впечатлили по качеству. Во-первых, ну, смотрите, какое исполнение. Здесь высоколегированная японская сталь, высоковуглеродистая, извиняюсь. Вот, кованые причем. Телескопические ручки, сам по себе он такой, знаете, ну, реально мощный. С храповым механизмом. Ну, храповый механизм, знаете, который помогает вам двумя-тремя легкими движениями отрезать какой-нибудь толстый сук без усилий. Вот я сейчас передам камеру Нине, она мне поможет, ну, как бы в общих чертах, да, показать, как это выглядит. Значит, 28-199. Вообще, впечатление, конечно, очень хорошее. Значит, вот он как выдвигается. Ну и, собственно, дальше вы работаете. И самое главное, да, значит, у модельки 28-199 у него лезвие, это тот вариант, когда он заходит лезвие за лезвие. Ну, в общем-то, как в ножницах обычных. Еще есть вариант, когда лезвие становится в серединку наковальни. Это, так называемый, контактный. Это отдельная история. Ну вот рекомендую, прям вещь. Ну вот, не знаю, как его можно будет сломать, это надо себя доставить. И очень сильно меня впечатлил 28004 кусторез. Вы знаете, прям, во-первых, он легкий. Ага, сейчас не... Да, легкий, приятный абсолютно, вот по ощущениям, это алюминиевые ручки. И, в общем-то, сами ножницы производят такое, знаете, прям солидное впечатление по качеству. И главное, что они легенькие. Вот я могу, в принципе, вот мизинчиком их держать. То есть для тех, кто захочет по весне обстричь какие-то деревья, легкие кусты, ну, вообще вещь, конечно, потрясающая. Ну и вот, собственно, регулируются ручки от 75 до метра. Вот, есть возможность удлинить их. Вот еще нашел. Вот как оказывается, вот, смотрите. Ничего себе. Ну вот, мой рост и вот такая вот штука. Ну, в общем, я как бы горд за нашу продукцию. Спасибо. Стоп. Ага.